Всем привет, с вами Костян. Мы по-прежнему во Вьетнаме. Сегодня на обзорчике обычный, можно сказать, ресторанчик. Но дело в том, что находится он рядом с парком отдыха, а вокруг здесь обычно достаточно пафосные места. Это тебе и тайские, китайские с огромными ценами. Здесь же достаточно все скромно. Ценники низкие, а еда... Будем смотреть. А первое, что приехало, надо сказать, Роман сегодня все блюда заказывает, это пад-тай. Дело в том, что относительно недавно мы обозревали на этой же улице тайский ресторан, и там, в общем-то, пад-тайчик нам понравился. Я не помню, сколько он стоит а здесь он стоит 99 тысяч. Ссылочка на пад-тай в ресторане тайском будет вот здесь вот. Давайте пробовать, смотреть, настолько ли это сильно отличается, как прям в ресторане, в лакшери, где ты сидишь и, в общем-то, все остальное пробуешь. Давайте разложим нам с Романом по кусочку пад-тая и попробуем. С точки зрения подачи все выглядит прям хорошо. Смотрите, креветка есть, арахис, так, вторая креветка есть, третья креветка есть. Угу. Лапшичка. Все нормально здесь. Ну, мы здесь в холодной погоде, поэтому он достаточно быстро остывает, но ничего, с лапшой мы посмотрим. Заметьте, тот самый микрокреветочки, который криль, острота, зелень, росточки. Короче говоря, с точки зрения вида пад-тая выглядит все как надо. Давайте вот так вот раз. Вот так вот креветочку 2. Немножко крилем посыпем 3. И росточков 4. Можно даже еще и лаймиком сбрызнуть. Вот так вот. Роман тут заприметил. Говорит, еще и кальмар имеется. Ну и что? И отлично. Вот, смотри, Ром. Щупалки. Щупалки. Кайф. Угу. Давайте же отведаем. Для начала лапши. Она еще так просто не кусается. А где вкус пад-тая? Это что-то другое. Может, это за счет лайма, что я переборщил? Но нет. Давай креветку. Ну, креветка обычная. Знаете, в таких местах супер свежака не получится у вас добыть. То есть это замороженное, размороженное, все как положено. Подожди, я что-то не могу понять. С кальмаром та же история, что и с креветкой. Ром, вот он сидит себе, полный рот набил, все правильно, но только вкуса пад-тая-то нет. А где кунжутик, вот этот вот привкус? У меня есть. У тебя есть? Может, я лаймом забил просто? Скорее сильно? всего. Да? Не похоже. Я все-таки чуть-чуть покапал. Это, знаете, лапша с яичницей и свежими росточками, и на этом все. Если бы вот в тайском рестике подали вот это, я бы сказал, это не пад-тай. Но сейчас вот Роман свое авторитетное мнение заявит, а я скажу так. Это процентов на 35 похоже на пад-тай. Лапша хорошая, вкусная, приготовлена классно, как раз аль-денте немножко, мне это нравится. По поводу же остального, ну так. Но самое главное, это мне очень понравилось по вкусу. А то, что вкус, немного, может быть, отличается от оригинального пад-тая, но, может быть, да, рецептура другая какая-то. Что касается вот самое главное лапши, лапша вот прямо то, что надо. Я вспоминаю прошлый ресторан. Это и мне понравилось. Там я сказал то, что она быстрого приготовления, а потом мы пришли к выводу, что, скорее всего, она долго стояла. Но вот сейчас я могу с уверенностью сказать, что она там и долго стояла, и быстрого приготовления. Ну, вот тут я с Романом согласен. Вот эта лапша, стекляшка длинненькая, она мне как раз по вот этому альдентовскому вкусу напомнила то самое, то, что я пробовал в Тае. Да, там только такая лапша используется. Так что вот им бы как-то совместиться и сделать один нормальный полноценный пад-тай. Тогда бы было здорово. Ну, Роман, моя оценка здесь,
Ну, на троечку, на троечку. Так, слабовато, честно говоря, хотя и вкусненько. Из 5? Ну да, из 5, конечно. Ну, я бы поставил 4, мне очень понравилось. Ну, тебе побольше. Ну, окей, может быть, я действительно слишком лаймом залил, и поэтому, хотя кунжута мало. Ну, как ты кунжут лаймом забьешь, ты все равно его почувствуешь, а здесь кунжута прям маловато. Ты попробуй без лайма. Да, кстати, да, правильно Ром говорит, давайте попробуем лапшичку вот без лайма, без всего, у нас же здесь оно есть. Ну, цепляйся, ну ладно. Мало. А, знаешь, мне почему понравилось? Потому что я кунжут не люблю, а Ага, здесь его вот мало. похоже. А его здесь я и почти не... Не, он есть номинально где-то там вдалеке. Но это маловато. Должен быть прям кунжутный, мощный вкус такой. Знаете, вот это кунжутное черное масло, когда капаешь, его буквально несколько капель хватает для того, чтобы у тебя блюдо прям преобразилось, мощным стало. Здесь этого нет, и кунжутом, ну и не посыпано, и не добавлено. Короче говоря, это шаг от настоящего паттайя, но шаг навстречу тому, что любит Рома. А мы едем далее. А следующее блюдо у нас паштет, в данном случае залит яйцом, и выглядит это симпатично. Стоит ровно так же, как и паттай, 99 тысяч. Ну и давайте раскрывать, смотреть. А это сверху взорванные шкварки. Слушайте, вот это здорово. Или это шкура взорванная. Ладно, давайте смотреть ближе. Давайте посмотрим, из чего он внутри состоит. Паштет, написано, да, слушайте, ну это может быть на фарш больше похоже, чем на паштет, но тем не менее, а почему бы и нет, мне нравится, главное на вкус. И давайте дополним еще кусочком, конечно же, яишенки, вот так, и свиной шкваркой. О! Вот такая у меня ложка получилась. Изначально предполагается, что это будет на хлебушек накладывать, но я хочу так попробовать, а хлебушком уже закусим. А это вкусно. Угу. Вот это классная вещь. Жалко, остроты мало. Я вот одно колечко съел, и все на этом. Здесь бы колечек так 5-6 покидать, чтобы действительно можно было. Свиная шкварка классно хрустит. Паштет сам по себе вкусный. Это не куски мяса, это действительно такая нежная субстанция, которую можно, вот знаете, так ножичком на бутерброд намазать. Яйцо в тему. Из чего паштет сделан, не берусь сказать. Это спред, кстати, он хоть и присутствует, но где-то очень-очень маленько. У нас уже подъехало следующее блюдо. Роман, давай мнение по паштету. На мой взгляд, этот паштет мне напомнил смесь говядины с куриной печенкой. Я точно не знаю, потому что там перемолото все, вы же понимаете, но то, что паштет очень самостоятельный, вкусный, хорошо, качественно приготовленный, мне не хватило пару кусочков остроты. Вот видите, я одно колечко съел, а Роману не досталось. Мне очень понравилось, это хорошее блюдо, и красиво выглядит, и вкусное, и своих денег оно точно стоит. Единственное, что вот кунжутный хлеб я не люблю, мне бы хотелось подзажаристый багет. А в остальном отлично, вообще супер. Ну, за подзажаристым багетом, наверное, в какое-нибудь более пафосное заведение, а здесь в данном случае очень даже достойное блюдо, в отличие от предыдущего паттайя. Я до сих пор в небольшом разочаровании от него. Итак, у нас теперь следующая жареная говядина с просто салатиком и чем-то. Ром, что... Это жареная говядина 5 специй. А, жареная говядина 5 специй. Похоже, она зажарена в усмерть. Посмотрите сами. Это выглядит больше как джерки, знаете ли, засушенные. Ну вот, я палочками трогаю, и что палочки на ощупь, что вот эта говядина. Ну ладно, да, особенно вот этот кусок, это еще чуть-чуть, и звук будет, как я стукал бы по палочкам. Ну, давайте пробовать. Сидит, значит, вновь прибывший турист за кадром и просто решил к нам присоединиться. Так вот, он говорит, паштет островат слегка. Ну, я, понятное дело, съел с куском перца. Ром, ты остроту вообще в самом паштете почувствовал? Нет, там не добавлено остроты. Вот. Я не знаю. Видимо, она там есть. Ладно, приступим к говядинке. Ну да.
Это джерки. Вкус достаточно стандартный, 5 специй. Но, господа, это не блюдо с точки зрения того, что ты вот пришел в ресторан покушать, заказал себе и сидишь, значит, ешь. Это закуска. Это исключительно закуска под напиток. Потому что, ну, это не проживать, и здесь для блюда, ну, хорошо, немножко салатика, там даже какой-то соус присутствует. Но это сухомятка, которую жевать, и, на мой взгляд, это исключительно под напиток. Роман, давай пробуй. По вкусу не вопрос. 5 специй, все стандартно и неплохо. Но да, можно заказать, вот знаете ли, если собрались, вот такую забегаловку, а другим словом я, наверное, это заведение не смогу назвать. Заскочили попить пивка, вот, кстати, отлично. С точки зрения, если рассматривать как закусь, очень хорошо. С точки зрения количества мяса, да, на все 85. Салатики есть, парочка овощичек тоже имеется, да и огонь и классно. Я вот это заказал, потому что обычно свинина 5 специй. Мне было интересно, как будет сочетаться говядина с 5 специями. Сочетается отлично, Да. но да, это не... Это закусь. Это именно, да, закуска под пиво. Я соглашусь с ребятами, это реально жесткое мясо, реально очень жесткое, но вкус специй необычный. Ну, необычный для вновь обычных- прибывших, да, да. для вновь прибывших прям реально необычный. Он такой маленький, даже фруктоват. Да, 5 специй, стандартные китайские. Если до сих пор их не пробовали, то это вкусно. Это вкусно? Это вкус было помягче мяса. А тогда бы это было блюдо, а это уже, значит, закусь. Да. Ну, закусь. Хорошо, ладно. Поехали далее. Следующее блюдо у нас на выборе Ромы. Это куриные хрящики по-гонконгски. Стоят они 85 тысяч донгов. Я никогда не был против хрящиков, и в данном случае просто оценим вкус. Потому что, ну, по цене хрящики могли бы быть, конечно, и подешевле. Все-таки это такой, знаете ли, субпродукт, который вроде как деть некуда, а вы из него сделали дополнительное блюдо. Окей, ладно. На мой взгляд, все-таки за хрящики дороговато, но давайте посмотрим, как это выглядит. Опять один скромный кусочек перчика. И вот они, хрящики. Ну, хотя бы хрящиков-то приличное количество. Это правда и видно, да. Что-то еще намешано, это шкварки какие-то, не то бекон, не то... Это лук жареный. А, это лук жареный? А, да, вот здесь-то вижу, что лук, да. А вот так возьмешь, смотри, вроде как бекошка, да? Ну ладно. Я уж был разлакомился на кусочки бекона. Ну, хрящики, присыпка, это, я так понимаю, вот эти вот свиные волокна. Ну, порошок, короче говоря. Ну и давайте попробуем. Я тут перед тем, как пробовать, подумал, а что-то соусов у нас сегодня бедновато. И я увидел один единственный соус. Это лайм, перец и острота. Хрящик вкусный. Да, это тот самый свиной порошочек, вот эти вот свиные волокна, которые еще перетерты и посыпаны. Сладенько, похрустеть, закусочка. Но давайте сделаем и соус тоже. И теперь с лаймово-перечным. Лаймово-перечный всегда хорош. Остроты. Почему скромненько так вот один вот этот вот отрез перчика? Ну, может быть, вот еще один. Или это болгарский? Это, кстати, болгарский. А, нет. Нет, это острый. Вот еще кусочек. Ну, короче говоря, остроты немножко. Могло бы быть и побольше. С точки зрения закуски очень хорошо. Я люблю хрящики. Это похрустеть, когда у вас зубы в порядке. Да, нормально. Это кайф.
Здесь у нас также еще и чили-соус присутствует. Это не обычный кетчуп, это достаточно острая штука. Но остроты этого я теперь после того, как съел уже несколько кусков перца, конечно, не почувствую. Мне это нравится. Единственное, до чего я докопаюсь, это все-таки до цены 85 тысяч донгов. Ребята, а вы знаете, что по большому счету, разделывая курицу на все остальные ваши продукты, на все остальные ваши блюда, у вас вот эти хрящики получаются сами собой. То есть это отходы, грубо говоря. Можно было бы сделать отдельное блюдо из костей, они бы сделали отдельное блюдо из костей, и оно бы стоило, ну я не знаю, наверное, примерно так же. Ну, высокая цена. Все вкусно, все здорово, но субпродукт не должен столько стоить. Это вам все-таки не сердечки, знаете ли, и не печенки. Роман. Я вот насчет цены с тобой бы поспорил, потому что в Китае, во Вьетнаме это не считается субпродуктом. Они все-таки к этому по-другому относятся. И если в пересчете на килограмм, у них эти хрящики могут стоить даже дороже мяса. А спрос рождает предложение. И в данном случае я, может быть, и не удивлен, потому что если людям это очень нравится, ну да. С другой стороны, возьмите сердечки. С одной курицы одно сердечко. А с одной курицы хрящиков, ну сколько? Раз, два, три, четыре. И еще вот в грудке есть и эти самые еще полоски. Короче говоря, там до хрена хрящиков. Ну, Рома тоже вот штучки 4 там съел. А ты с соусом пробовал, да? Да, мне тоже понравилось. Блюдо прям офигенное. И хрящиков много. Ну и цена, ну, мне кажется, она адекватная. Потому что они эти хрящики получают не из тех куриц, которые они разделывают, они их, скорее всего, заказывают отдельно. Так это вообще тогда ничего не должно стоить. Ну, во Вьетнаме-то это как раз наоборот стоит денег. Ну ладно, здесь мы, может быть, по-разному смотрим на происхождение конкретно этого блюда. Я бы хотел подешевле. Я бы хотел это, знаете ли, как вот за такое блюдо все-таки бросовую такую цену, чтобы ты пришел такой, хрящики, давай хрящики. 85, ну, Ром, за 85 можно плошку риса с морепродуктами, тарелку, понимаешь, заказать. И это будет большое, полноценное блюдо. Если со свининой, то вот как раз в районе 80 будет стоить рис со свининой, с овощами и все дела. А здесь как бы хрящики. Ну, ладно. И финальное на сегодня блюдо у нас должно было быть ребрышки свиные. Но, что интересно, нам приносит, я не знаю, хозяин, менеджер или кто-то и говорит, ребята, а это морда свиньи, ну, я так понимаю, щечки или что-то там оттуда, это вам бонусом. Я смотрю на это, и выглядит это здорово, классно, и это бонусом, понимаете? И я после этого смотрю на хрящики за 85 тысяч донгов. Ладно, хорошо, пускай Роман говорит, что они здесь дорогие, но в то же время я такой, вот это значит бонусом, там вот такая цена, а ребрышки, здесь их, ну, нормальное, обычное количество, 95 тысяч донгов. Хорошо, морду свиньи попробуем чуть попозже. Для начала куснем вот какое-нибудь карамелизованное ребрышко. Выглядит-то ничего так. Ну, достаточно мягко. На вкус неплохо. Шаг навстречу китайским 5 специям. Это что-то отдельное, карамелизованное. Прям вот чуть ли не первый раз я встречаю там, где действительно как будто бы в меду. Но это не в меду, это просто сахар растворенный. В меню написано с 5 специями. Здесь не такой сильный вкус 5 специй, как вот мы до этого. Вкусно, неплохо. По 10-бальной шкале я это оценю где-нибудь на 6,5-7 максимум, потому что суховато и недостаточно мягко. Ребрышки все-таки, на мой взгляд, должны прям отпадать. Но опять же, это дело вкуса. Кому-то погрызть, кому-то, значит, прям вот так вот, чтобы легко снимались. Скажу, что хорошо здесь. Отличная карамелизация. Прекрасно подзагрилено. Поэтому и 7. Можно было бы помягче, тогда 8. Можно было бы посочнее, тогда 9. А уж что для десятки сделать, я даже и не знаю. Здоровые, мощные и дешевые. Тогда было бы 10. Роман. Как намного мощнее вкус, чем у ребер. Ну, это тоже мощные 5 специй.
Ну ты попробуй вот после ребра вот это попробуй съесть. Здесь намного мощнее вкус. Прям намного мощнее. Он здесь другой. И намного Вот это мощнее. именно классический как будто 5 специй. А? Это как будто классический 5 специй, а это что-то другое чуть-чуть. Просто после вот этих 5 специй я вот эти 5 специй, считай, не чувствую. Понимаешь, в чем дело? А я не знаю, при этом вот у нас небольшая дилемма между вот этими 5 специями и вот этими 5 специями. Дело в том, что съев вот это, здесь ты 5 специй не почувствуешь. Съев наоборот, ты такой понимаешь, ага, то ли они здесь их перевалили и слишком много добавили, то ли здесь недостаточно добавили. И то вкусно. Ну, в общем-то, мнение по ребрышкам я уже сказал. Роман. Но у меня ощущение следующее. Когда ребрышки попробовал, я почувствовал классический вкус 5 специй, который именно со свининой сочетается. А, видимо, с говядиной эти специи дают другой вкус, либо они используют там немного другой вариант этих 5 специй. А так я и там его, ну, прям хорошо почувствовал. А что касается ребрышек, если сравнивать с большинством вьетнамских забегаловок, где мы заказывали ребрышки, тебе всегда подают кости. Без мяса, да. просто кости. А здесь хорошее количество мяса, поэтому я доволен полностью. Ну и твоя тоже, чтобы оценка, вот я на 6,5-7 оценил, ты бы... 7,5-8. Ну ладно, хорошо, кто я, чтобы спорить с Романом. Впрочем, ладно. Но это именно за счет того, что я сравниваю с другими местами. Если сравнивать с вообще идеальными ребрышками, где очень много мяса, Так где с оно ними и мягкое, надо сравнивать. но я сравниваю именно с местными забегаловками. А если сравнивать с настоящими ребрышками, тогда 6. Ага, вот. Тогда, видите, сразу получается что-то другое. Но вы согласны с тем, что здесь намного мощнее вкус, нежели здесь? Вот тоже сравни сразу же и ты самое, поймешь разницу. Может быть, у них идет одинаковое количество этого соуса. Ну, он же, понятное дело, заранее готовится. И сюда ливанули как для ребер, а ребра еще обжариваются. А здесь просто на сковородке, знаете, вот так вот их зажарили. И хотя это похоже больше на шашлычок и на грильную обжарку. Ром, вот это же на гриле такое впечатление, что В обжарили. меню написано, что на гриле. Да, должно, ну и видно, что это, в общем-то, на гриле, но впитывается, очевидно, сюда больше. Ну и попробуем морду лица свиньи. Какой-нибудь кусочек отсюда вот так. Хватайся. Макнем и заценим. Но здесь в основном, надо сказать, мясо. Жирок, он по кругу. Давайте сразу с соусом. А вот это мягко. Вы знаете, лично мое мнение, я бы с большим удовольствием заплатил бы вот за это блюдо, ну, наверное, нежели чем вот за эти джерки. Это вкусно, это мягко. И сальцо именно такое плотненькое пожевать. И мясо-то мягкое. Короче говоря, а вот это мне нравится. Прям действительно здорово и хорошо. И опять же, на гриле приготовленное. Микро какой-то маринованный салатик. Здесь лучок. Немножко капусточки. Всего прочего. Давайте вот так вот и заценим. Еще и зеленый манго. Прикольно. Да, это неплохо. Давайте, чтобы не быть совсем уж таким голословным, я и остальное вот... А, здесь вот эта собачья трава. Я ее не люблю, она шершавая, и на языке она не очень. Ну ладно. Здесь мята, еще чего-то. Это то, что к ребрышкам салат подавался. Вот так попробую. О, это мощь страшная. Если вот здесь наш человек скажет такой: о, неплохо, лучок, кислоты от манго немножко, морковочка, капусточка, слегка кисленькая, все здорово, хорошо, то вот этот салат, я боюсь, не каждый осилит. Потому что там, ну представьте, что вы съели пучок вот так базилика, закусили остротой и, наверное, еще кислого чего-то сверху съели. Да, и столовой ложкой уксуса запили, вот. Это вот будет этот салат, так что это не для каждого. Роман, пробуй щечки.
назовем это щечки. Вот с точки зрения остальных блюд, я удивлен, что они такое вкусное, хорошее блюдо подали бесплатно, как комплимент. Круто. У меня ощущение, что это одно из лучших блюд за сегодня. Бесплатное. Ну, он просто смотрит такой глазами, да, что... Просто я вспоминаю, что мы ели Да, что у сегодня. нас было сегодня, ага. Но я бы сказал, что мне здесь много чего сегодня понравилось. А вот эта свинина, это отличное мясо, вкусное, мягенькое, приятные там специи какие-то использованы, и его немало. Если вот к такому количеству вот этого мяса еще плошку риса подать, будет полноценное блюдо там на обед, например. Да, в отличие от многих закусей, которые мы сегодня получали. Да, это именно блюдо. Плошечка риса, соус, может быть соевый, но он обычно на столе стоит. И ты такой раз-раз, и вот это блюдо. Артем. На уровне паштета. Угу. На самом деле паштет тоже неплох. Вот, особенно хотелось бы его выделить. А Да. так, классно, тем более бесплатное. Тем более бесплатное, великолепное Более блюдо. бесплатно, так вообще красота, да? Бесплатный уксус, он всегда сладкий. Вы знаете, это местечко в меня никакого вдохновения перед началом обзора не внушало. Но в конце, честно говоря, стало даже очень неплохо. И дело не в том, что я пару пив выпил ровно так же, как и Рома, а в том, что, во-первых, очень приятный комплимент. Во-вторых, паштет крутой. В-третьих, я характеризую это место все-таки как не куда зайти поесть. Ну, я уверен, у них есть, конечно же, и рис там со всяким и так далее, но пробежавшись по меню, я увидел грильная свинина, грильная говядина, грильная лягушка, хот-поты и прочее. То есть, в принципе-то это стандартный местный набор. Роман сегодня выбирал все блюда, кроме комплимента, и я хочу выделить следующее. Действительно, крутой паштет и крутой комплимент. По поводу же цены, ну да, в общем-то недорого. Хрящики, опять же. Ладно, Господь вы с ним. Ну а с вами был Константин, для подписчиков Костян. Всем пока. А зубочисток мы не попросили до сих пор? Эмай. В маленьком количестве, а потому что дети. О май гад! И это вьетнамские дети бегут такие, орут. О май гад! Что происходит? Что там случилось? Собака. Здорово. Не, просто эти самые подорвались, я думал, там сзади что-то. Не то ДТП, не то чего-то там.